Дорогие друзья, здравствуйте. Я Костерин Сергей. Приветствую вас на своем канале. Рад, что вы со мной. Рад, что вы меня слушаете, слышите. И как я и обещал, в этом ролике я буду говорить уже о более глобальных вещах. О России, о мире, нашем всем мире. И о том, как Бог работает уже, скажем, глобально. То есть человек, да, вот есть мы. И Господь работает, скажем, из нас индивидуально. То есть Он нас помещает какие-то обстоятельства, в которых мы варимся, чтобы привести нас к определенному результату. Да. Но если мы посмотрим на весь мир, то скажем так, что Господь хочет весь мир спасти. Да. Мир состоит из нас, из людей, у нас 7,5 миллиардов. Я говорю, Господи, мир-то находится в каком состоянии? Бог покажет, что мир болен. Весь мир тяжело болен. Болен безбожием. Да, это рак безбожия поразил мир. И, понимаете, мир наполнен мертвыми ангелами, мертвыми людьми. Потому что те, кто не примирился с Богом, они мертвые, у них духовное сердце не работает. И поэтому, конечно, Господь вынужден обрушивать на этот мир всевозможные, вот вам бедствия, вот вам катаклизмы, вот вам, значит, землетрясения, наводнения, вот вам отсутствие урожая, то есть голод, вот вам войны. И Бог вынужден допускать таких глобальных масштабов. То есть, да, и, конечно, Бог хочет покаяния всего мира. Как бы я хотел, да, вот. Как Бог бы хотел, да, как это сделать, да. Ну, хотя бы даже возьмем, давайте нашу бедную Россию, да. Неужели вот мы не видим, что происходит? Богатейшая страна в мире, громаднейшая страна, прекрасные, умные люди заселяют. Это мы же не глупые, мы же не дураки. А вопрос, а почему мы в таком бедственном положении? Почему такие нищие? Почему у нас... Я молюсь уже о России вот 30 лет. Да. Я говорю, Господи, сколько еще молиться? Почему? Ведь поймите, что такое благословение Божие? Вот сейчас нам пенсионный срок возраста повышают, да. Это не благословение. Благословение, когда его будут понижать. Благословение, то мужчины ушли на пенсию в 50, а женщины в 45. Вот это благословение уже от Бога пошло. Да. А это не благословение, но оно не от Путина, друзья. Оно от Бога. Поймите, что всем управляет Бог. Христос сейчас владеет этим миром. И Он всем управляет, да. Друзья, вы поймите, что наша страна, буду говорить сейчас о России, она тяжело больна. Она больна безбожием. Бог хочет покаяния России. Я однажды когда-то молился, и мне Бог показал нашу страну. Я не узнал, он в видении показал страну богатейшую, супер сверхдержаву, экономическую. Он мне начал рассказывать о нашей России. Он говорит, вот представь себе, значит, как я уже сказал, значит, мужчина уходит на пенсию 50, женщина 45, да. Страна производит продуктов питания столько, что может одна прокормить весь мир, да. Самые высшие технологии. Значит, я говорю, Господи, это о ком говоришь? Он говорит, это о России. Он говорит, я хочу такую Россию, Бог мне говорит. Я хочу обильно благословить Россию. Я хочу Россию взять в орудие свою и на примере России показать всему миру, что будет и что бывает, если Бог начинает благословлять. Я говорю, Господи, а почему нет этого? Почему не происходит? Он говорит, все начинается с покаяния. Ничего, друзья, ничего не начинается без покаяния. И что сейчас нужно России, ей нужно покаяние. Все. Человек состоит из клеточек, да.
Страна состоит из наших людей. Если у меня клетки здоровы, то и я здоров. Да? Если у меня какая-то часть клеток больная, то и я частично болен. Если у меня 90 клеток мертвые и больные, то я уже просто мертвый. Да? Так и страна. Поймите, друзья. Если вы покаялись, он покаялся. И если мы все начнем приходить в покаяние перед Иисусом и примиряться с Богом, и представьте, там сколько нас, я не знаю, там 134 миллиона или сколько, я не знаю точно, но представьте себе, что вся Россия вдруг, вот это и есть величайшее чудо, пришла к Богу с покаянием, да. Сказал Господь, все, покаяние страны, да. И вот тогда Господь изольет на наши головы великое свое благословение. Вот тогда мы с вами увидим, друзья, новую Россию, сверхдержаву. Я это все видел. Я знаю, что это Господь хочет нам дать. И теперь возникает вопрос, а как еще быть? Я же не зря вот думать, я эти ролики записываю просто так, что для любопытства. Нет. Первое, это, конечно, чтобы вы каждый узнали правду, чтобы узнали истину, и что нужно сделать для спасения, да? Ну и за нашу страну. Я тоже за нее болею. Я мог много раз уехать из этой страны, но я говорю, нет, Господь, ты меня сюда поместил, я буду жить там, куда ты меня поместил, в этой стране. Хотя, конечно, я небожитель, по внутренности я уже, конечно, небожитель. Моя родина там, на небесах. Но пока я нахожусь в этой земной оболочке, в этом теле, я в России. Я говорю, я хочу благословенную страну, я хочу, чтобы здесь у нас было изобилие, чтобы все были вокруг братья и сестры во Христе, да. И поэтому, друзья, вот я сейчас вам скажу, Бог хочет, чтобы все покаялись. Это первое. Это главное условие состояния нашей страны. Все остальное придет потом. Господь даст правильного там, президента или царя, там, как мы его назовем. Бог даст правильное правительство, Бог даст правильные мысли, Бог все начнет налаживать и все заработает, друзья. Потому что на первом месте стоит покаяние. И вы скажете мне, ну а что делать? Да? Я скажу, вот знаете, вот я это спичка. Я вот маленькая спичка, которая сейчас вот пытается, Бог который пытается поджечь, да. И вот те, которые сейчас меня сейчас смотрят, которые меня слушают, да, среди них есть те, которые, ну, меня там, ну, слушают, но так особо не принимают и даже отвергают, да. Есть те, которые так, ну, средне относятся ко мне. Но есть среди вас и те, которые меня понимают, да. Это уже, так скажем, те, которые поджигаются мною, да, вот этой спичкой, да. И вот эти, которые уже загорелись, у меня к вам будет потом отдельный ролик, я хочу с вами поговорить, потому что именно на вас Бог хочет возложить уже определенную миссию по спасению, как говорится, и себя, ну, нас, из человеков, то есть вот ваших родных и близких, то есть спасся ты, да, спаси и своих родных и близких, и друзей, и так далее, но и по спасению страны. Но это, друзья, уже будет следующий ролик.